Так, ну что, всем привет. Да, приветики. Сегодня пробная запись у нас такая будет. Короче, мы начинаем а, цикл записей по коучингу. То есть разобраться вообще, что такое коучинг, для чего он нужен, кому он подходит, кому он нужен, кому он не нужен. А Вот. нет таких людей, кому Нет не таких нужен. людей. Нет на земле. У Да. любого есть какие-то проблемы, которые можно разобрать. И Мне, знаешь, нужно что вообще. понравилось? Мне, вот, значит, вот эта вот книга Тимоти Голви, да, которую Мгм. я сейчас собираюсь читать, я про нее уже очень много слышала, и мне понравилась, зацепила меня фраза о том, что э, самое главное в человеке, ну, как бы у коучера задача разделить на внутренние препятствия и внешние препятствия. Мгм. То есть то, что человек зачастую говорит о том, что у него там погода, природа или еще что-то, это скорее какие-то внутренние идут зажимы, да, внутренние препятствия, которые не дают ему двигаться и развиваться дальше. Или Не решить совсем. проблему. Это не чуть-чуть не обязательно об этом. Нет, как раз погода, природа, он может быть настолько взаимосвязан, как особенно женщины, допустим, они чувствуют Луну, ее энергию, да, и на полнолуние начинается у женщин. И это просто связь с Луной. Это нормально. Ну, то есть это внутреннее Это все супер. состояние. Это связь энергетическая женщин, потому что Изида– это энергия Луны, и они очень, ну, особенно чувствительные женщины или женщины, которые больше работают с энергиями, там, с магиями и так далее, то вот они чувствуют эти вещи, да. И это нормально, чувствовать природу, погоду, вот. Но когда я не могу договориться с начальником, вот это внешнее препятствие, начальник. А в действительности нужно искать внутри. Почему я не могу с ним договориться? Да? Так, Вот это внешнее препятствие. Об этом идет речь. Потому что вообще-то же все исходит из наших внутренних состояний, из наших эмоций, да, и так далее, из нашего опыта, начиная от детства, вот оттуда. А может, я вижу в этом начальнике папу, с которым я никогда не мог договориться, и на которого у меня... Поэтому я точно так же реагирую на начальника. Вот себе, пожалуйста. ну то есть у нас получается, что, но все равно, ну да, но это получается, ну все равно идет взаимодействие внутреннего состояния и внешних каких-то обстоятельств, правильно? И наших От паттернов, которые внутренних мы привыкли. состояний мы формируем свои внешние. Понимаешь, что получается? Да, От да, да. нашего внутреннего у нас вот эта среда и эти все события, мы сами их и формируем, и потом получаем. И потом еще с этими внешними начинаем воевать. То, что сами сформировали. Ну вот скажи, по сути, это же все как бы, вот эти все состояния, они помогают, ну, так или иначе принимать решения. То есть, по сути, мы что, находимся, раз мы, вот я слышала хорошую фразу, что если ты находишься постоянно в каком-то состоянии, значит, твои предыдущие, надо сменить какие-то паттерны поведения, чтобы состояние поменялось. Правильно? То есть нужно Да, что, нужно алгоритм, если порядок он... действий, алгоритмы какие-то, что-то Да, нужно изменить. да, есть какие-то моменты. Обыкновенный пример. Вот в моей семье, в последних двух поколениях мамы и бабушки, были установки, может, и дальше они были, я не знаю, может, и раньше, но в последних двух точно, что вот деньги зарабатываются с трудом. Ну Большие да, это деньги– это большие распространенная очень проблемы. история, да. Да, и тогда это у большинства такая история, потому что прошли, значит, Вторую мировую войны, прошли сталинские репрессии, моя бабушка была в Инте в лагерях и так далее, и так далее. И у всех этих людей, то есть и у нас у всех идет вот оттуда, значит, мы же все связаны с этим, со своим родом. У нас у всех, как большинства, идут вот эти моменты, да. Раскулачивание прошли. Это же все это еще очень свежо. Вот. И вот мне этот паттерн, этот алгоритм мне нужен, что деньги зарабатывать с трудом, он мне нужен, но Нет я же смысла. его усвоила в Мгм. детстве, я его видела. Ребенок до 7 лет формирует, все впитывает как губка у своих родителей, абсолютно все. Вот. И вот эти все паттерны вот оттуда и тогда берутся. А потом то, что я нахватала у себя в семье до 7 лет, я потом всю жизнь с этим иду, опираюсь, если не работаю с ним осознанно.
И вот я тоже вот так и шла, значит, что деньги достаются с трудом, нужно упахиваться, как ломовая лошадь, чтобы что-то заработать и что-то иметь. Как ты перешагнула этот процесс? Я Как работала с этим осознанно, вот в коучинге, искала эти блоки, искала эти паттерны, их ломала и создавала новый алгоритм. Зачем мне это нужно? Это как плотину снести, чтобы открыть поток реки. вот человек может самостоятельно или все-таки все равно нужен какой-то человек, который его Нет, проведет? самостоятельно нет, у него нет этих знаний, еще что-то. Он может самостоятельно почувствовать, что что-то не так, да. Он может, какие-то вопросы у него возникли, вот осознанность у него может повышаться, но ему нужны все равно определенные знания. Это же, ну, а как я? Ну, хорошо, ну вот у меня есть этот паттерн, и что мне с ним делать? Это же нужно копаться. Нет, это нужно идти к профессионалу и этим заниматься. Ну, то Ну, есть его можно книжки реально снять. попытаться почитать, конечно. Конечно. Реально снять все. Ну хорошо, вот смотри, вот я лично не помню, да, свою, ну да любой человек, мне кажется, помнит свою жизнь исключительно, ну там, детство, да, какими-то урывками. Муж у меня вообще детства своего не помнит. То есть вот он как в детстве там, в детском садике ударился головой об батарею, понимаешь, у него все, вся, В вся, смысле? вся детство, да, да. Ну, так он прыгал на кровати, понимаешь, неудачно где-то подвернулся и шарахнулся головой об батарею. Вот, это, говорит, Ужас. единственная вспышка из моих воспоминаний детских, то есть то, что он помнит. Это нам кажется. Мы это. Есть специальные упражнения такие, медитативные, да и даже трансовые, и, которые тебя возвращают в детство. Понимаешь? Конечно, в этой кутерьме, в этой беготне, вот то, что мы там, белки же в колесе, да, почти все, да, ты там реально пытаешься, ты что-то вспомнишь из детства, я вас умоляю. Мозг говорит, а ты дед меня, мне и так есть что делать. А когда ты сядешь спокойно, тебя введут в медитативное состояние, да, и так далее, у тебя хопа, и выскочит, оно выскочит. Скажи А мне, осознанно онлайн ты это не помнишь. возможно сделать? Онлайн? То есть это Конечно, не конечно. обязательно присутствие Нет, личное друг нет, друга. То нет. есть это можно сделать Нет, на вот. расстоянии. Ну ты же в России, я в Литве. Да. Какие проблемы нам общаться и любить друг друга? Между прочим, после первого вот этого работы, да, нашей с тобой по коучингу, у меня Сессии. Мгм. я заметила конкретные результаты были. У меня прямо вообще как будто бы, знаешь, такой, вот здесь вот дверка такая, я такой, Вопрос, ты бы открылась. сама эту дверку открыла? Нет, ну я знала, я Вот. же сколько читала, я же море Ну, вот ты литературы читала, ты перерабатывала. понимала, что есть дверка, есть проблема, да? Но тебе ее самой открыть все равно не удавалось. Нет, не Ключик никак не получалось. подбирался. Никак не получалось, вообще Ну никак. вот, а с одной сессии хопа и открыли. Надо, кстати, продолжить эти сессии. Да, я только за, пожалуйста. Мы с тобой даже можем их записывать, кстати, эти сессии. Так вот, я не знаю, Нет, или нет. этого нет. Это ли... Мы можем записывать, но здесь вопрос конфиденциальности и как бы мы можем записывать для того, чтобы ты сама вот, допустим, посмотрела Для себя какие-то уже, да? моменты, да, да, для себя. Но делиться этим ни в коем случае нельзя. Я поняла тебя. Это Поняла. остается между клиентом и коучем. И как между клиентом и психологом или еще чем-то. Знаешь, вот по поводу, кстати, внутреннего и внешнего состояния, да, вот все же взаимосвязано, да. Мы смотрим на есть, например, решения, которые, ну, мы поставим, мы ежедневно с выбором каким-то сталкиваемся. Постоянно. Это же Не просто ежедневно, ежеминутно мы принимаем ежеминутно решение. идет какой-то выбор. Сходить в туалет или не сходить, или попозже. Или попозже. Решение. Да-да-да. Помнишь, как Задорнов у каждого человека, советского, по-моему, особенно, я же не помню, советского или нет, под утро начинается, ну еще чуть-чуть, вот потерпеть или встать. Да-да-да-да-да-да. Вот это, потерпеть или встать. Там с 5-6 утра начинается. Да-да-да, это Вот точно. тебе принятие решения. То есть мозг еще не проснулся, а решение уже принимается. Встать или потерпеть? Да, это вообще, слушай, реально. Ну вот. Просто, знаешь, это же тоже получается, что а,
Я не знаю, у меня вот в голове прямо, знаешь, огромная куча мыслей, да, я пытаюсь их как-то систематизировать. И я А вот понимаю, что давай по одной и ну, все, все дорогой. процессы взаимосвязаны. Вот даже от Абсолютно. каких-то, ну, каких-то, ну, так как я связана с недвижимостью, да, у меня первый же самый вариант. Я, когда звоню клиентам, да, своих обзваниваю, я всегда пытаюсь с ними понять, на каком этапе принятия решения они находятся и что подтолкнуло их принять решение. Многие не пускают в эту историю, то есть они, ну, надо вот продаем и продаем. Но реально же Нет, да. человек, принимая решение, например, продажи квартиры, в которой он живет, это же просто, это огромная история. То есть это, если ты действительно ее продаешь, это Но ты очень лезешь в серьезный. его личное пространство без его согласия, ты понимаешь? Да, да. Но Да, а подожди, что то он должен тебя впускать туда? нет, дело вот в чем. Дело в том, что он выставил объявление о продаже, Да. и он должен быть готов к тому, что через это объявление в его личное пространство полезут. Нет, Согласись. Ну а как? нет. А почему? Я продаю квартиру. Почему я продаю? Это, в принципе, вообще-то тебя не касается. Другой момент, если я выстрою с тобой такие доверительные отношения, выстрою отношения, и тебе уже расскажу. Это другой момент. А когда мне звонит совершенно посторонний человек, которого я не видела вообще в глаза, и я сейчас должна ему рассказывать свою семейную драму, какой муж козел, идиот, и как он меня изменил и так далее, и поэтому сейчас мы продаем квартиру и разводимся, я это действительно хочу, должна рассказать кому-то, чужому. Да не в жизни. Это вот о чем и речь. Дело в том, что вот человек, выставляя даже это объявление о продаже квартиры, он может сам до конца не осознавать, сам внутри себя, Может, конечно. почему он это сделал. И в итоге, понимаешь, начинают там, риэлторы ему звонят, там, давай вот эти клиенты, он приводит ему покупателей. Покупатели говорят, мы готовы купить. Начинается какая-то кипишня, у человека просто бывает так, что он не готов еще к продаже реально, и у него Да. паника. И он в итоге тратит время свое, Мгм. агентов, Да. этих людей, которые Клиента. хотят... Ему вообще Мгм. на это. И то есть он делает вид, что ему плевать, но на самом деле в душе-то ему все равно не наплевать. Конечно, нет. Он все равно Он и свое же нервничает. время потратил. Ну вот. Просто и я к тому, что он создает еще самое главное, что когда при принятии решения, это осознанность. Правильно? Мы же приходим к тому, что идет именно, должна быть осознанность какая-то. Ну, было бы хорошо, но, к сожалению, это не у всех намечается и не будет у всех. Ну и что сейчас делать? Ну, Это понимаешь, как санитарка, она никогда не будет профессором или ученым, но вот она на своем месте. Есть люди без осознанности, им не дано быть. То есть им этого и не надо в этой жизни. Может, в последующих жизнях, но не в этой. значит, получается, задача коучера в первую очередь, ну, тоже понять, человек находится в осознанности или нет. То есть он, ну, как бы он понимает, что с ним происходит. Или как ты Не считаешь? надо. Мы Нет? его введем в эту осознанность. М. Мы поможем ему это увидеть. Вот. Сколько он захочет, столько и он увидит. Сколько он будет готов. Один вот столько готов, а другой вообще там до детства, до рождения докопается. А другому не надо. Другому надо, жениться или мне не жениться на этой бабе. Все, Кстати, ему да. хватает. Тоже такой, это самый, тоже такой вариант вступления в Конечно. брак тоже. А почему и нет? Ну. Так нужно еще потом тогда покопать, подходит она, не подходит, чем она ассоциируется и так далее, и так далее. Ну, это же тоже там копнуть надо, вот под эту проблему, ямочку. Вот, но ему вот столько хватает. Все, Покажи самое осознанное в мире животное твое. Покажи. Которое храпит на заднем фоне, я слышу. оно храпит, слышно? Слышно, как храпит моя Ляля. Ой, это верх осознанности, я тебе скажу. Видно? Вот. Маленькая. Это такой осознанный манипулятор. Это уже манипулятор. Моя мама спрашивает, говорит, она еще тебе не отвечает, нет? То есть уже ждешь реально ответа словами. Обалдеть, слушай. Манипулирует только песня уже Вообще. людьми. То есть собака находится у нас месяцев 5, наверное. От забитой, выброшенной собаки
До манипулятора и центра уже дома уже этого. Все уже, Вот власть что значит захватывает. настоящий коучер. Уже власть захватывает в доме и смотрит, как бы людей подмять под свои интересы, Ну, понимаешь? это вообще удивительно О, просто. осознанное действие. Ты просто удивительный пес вообще. Просто прекрасно. Это В общем, бесспорно. короче говоря, понимаешь, многие люди боятся идти ну, коучером, да, ну, Мгм, я очень, при всей вот своей вот этой фееричности, да, мгм. я очень, ну, внутри боюсь новых знакомств. Для меня это прям такая тема очень такая, ну, опять же, я боюсь пускать личное пространство, то есть у меня есть, Да, это встреча с собой, со своими проблемами. Леночка, мы даже себе иногда врем, и очень часто врем себе, и не признаемся в каких-то своих проблемах или в личных этих, да, моментах. То есть это встреча с собой, а это самая страшная вообще-то встреча. Почему люди не переносят одиночество, тишины? Потому что тогда они встречаются с собой. И они начинают сразу убегать. Телевизор, в компьютер, куда только хочешь, лишь бы да-да-да-да-да, звуки кстати, движения да. были. Ага, а тут мы встречаемся с собой и начинаем решать какие-то свои моменты. Хотя здесь, опять же, здесь то, что ты хочешь, то ты будешь решать. А там, где ты не готов, ты можешь не решать. Тебя никто не заставляет. Здесь нет вообще никакого принуждения. Стоп, я не готов. Все, никаких проблем. Может, действительно не созрел еще? Через 5 лет созреешь, придешь. Ну да. Тогда уже будем там копать. Хотя, как правило, показывает, что когда человек начинает в это ходить и какие-то моменты решать, ну, слушай, ну вот тебе было неинтересно, это даже интересно, ну. Да это вообще это очень интересно было. Очень Ну, интересно. потому что, как правило, это неожиданно, это такие, хопа, открыто, а Инсайты просто ё-моё, постоянно идут, да. очень много. А как это? То есть я бы своими мозгами да в жизни бы не додумался, потому что там задействуются не мозги. Вот мозги как раз там отдыхают, там работают Знаешь, совершенно что меня другие больше вещи. всего удивило? То, что я занимаюсь уже 3 года, вот я разбираю свои психологические проблемы, да, ну 2 или 3 года я этим занимаюсь, и я Сама. читаю, да, сама. А как? Как? Ай, сама. Ну вот Я сама, да, понимаю. Ага, самостоятельно да. читаю, там все это Мгм. изучаю, там, да, то есть все свои психологические травмы. Я считала, что я их очень много проработала сильно. Ну, то есть я прям молодец такая, себя хвалила за это. Но одна сессия, и я понимаю, что я вот топталась на месте все это время, понимаешь? Да. То есть, ну как это вообще? Потому что ты работала мозгами с этим всем. Ты читала литературу и так далее, да, вот работала мозгами. Здесь нужно работать не мозгами. Мозги это что? Это наш опыт, который мы набрали. Но ты не включаешь ни телесный вот этот центр, ни эмоциональный, ни подсознание. Вот эти все моменты у тебя не подключены, а именно они. Ты же не помнишь, вот как ты говоришь, муж не помнит детства. Да, мозгами он его не помнит. Но если его привести на сессию, посадить и попросить вспомнить какой-то момент, я не знаю, вот самый первую большую радость его жизни, ну вот стопудово, и помочь ему сделать это, стопудово он что-нибудь вспомнит из своего детства, как он получил, не знаю, лошадку, игрушку или еще что-то. Не знаю, Мгм. что там было радостного, понимаешь? Вот здесь же таким же макаром, знаешь, ты, вот как тебе свое подсознание включить? Ты можешь себе его включить? Нету такой кнопочки. Коуч должен этот ключик вставить и открыть замочек, понимаешь? Подключить тело, потому что, как правило, это блоки в нашем теле, знаешь. Подключить эмоции, потому что, как правило, это все завязано на эмоциях, на отношениях. И вот это все одновременно подключить, заметьте. Да, да, да. Проводочки надо соединить. Специалист должен провода соединять. А ты работала с одним проводом мозговым, и как бы тебе казалось, что все нормально. Конечно, как не специалисту, это нормально кажется, все нормально на тот момент, на тот уровень. Просто, ну, есть уровень поглубже. Ну. И знаешь, что мне интересно? Такая тоже история. Э, Я после первой только сессии поняла, что коучер это не, ну, как бы это не психолог. То есть, вернее, Нет, это и психолог тоже. То есть, ну, вернее, чуть-чуть, ну, чуть-чуть. То есть, это разные совершенно две специальности. То есть, и коучер да. это одно, а и психолог это совершенно другое. Психолог, он, понимаешь как,
Вот он по учебнику идет, он учил и так далее. Ах, ну, это ментор, это наставник, это учитель, скажем так, Знаешь, мне да. кажется, что в чем прикол психолога? То, что они готовые паттерны, известные, они притягивают к больному, ну, грубо говоря, наверное, так, да? То есть они знают, или я ошибаюсь, вот скажи мне. А есть разные варианты. Ты понимаешь, опять же, от человека зависит. Каждый же психолог работает, ну, все равно это от личности зависит. Как? И коучи же разные бывают, Ну да. да. Ну, вот это тоже такой нюанс нельзя никогда опускать. Задача коуча – это помочь человеку включить свои ресурсы, чтобы проработать свои проблемы. Как направляющий, я как водитель машины, то есть и штурман, вернее. Ты ведешь машину сама, а я штурман, сижу рядом и вот говорю, вот здесь есть налево, здесь есть направо, куда ты поедешь, знаешь? И мы разбираем, вот там дорога такая, грунтовая, а здесь асфальтовая, там вообще песок. Куда ты поедешь, и так далее. Я тебе учу видеть, где песок, где асфальт и так далее, понимаешь, разбираться вот в этом всем. А машину ты ведешь сама. А психолог, он водитель за тебя, а ты пассажир рядом с ним, А если скажи так мне, можно пожалуйста, объяснить. мы сейчас для начала вообще мы будем делать какие-то пробные коуч-сессии вот для подписчиков там или кто-то для желающих пробные коуч-сессии, которые будет там либо каких-то минимальных денег стоить, либо, ну, бесплатные, я считаю, что это неправильно, а вот если чисто какие-то минимальные, то есть, ну, чисто символическая сумма для того, чтобы человек понял, насколько О чем ему. идет речь, чтобы он вкусил, да? Да, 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 чтобы он Попробовал. понял, что это такое вообще, чтобы он попробовал хотя бы. Да, я думаю, что можно. Если есть желание, потребность, интерес, конечно. То есть для того, чтобы распробовать, о чем идет речь, что это за продукт. Я, в принципе, только за. Ну, супер. Это вообще супер. У нас такое сегодня спонтанное видео. Абсолютно. Но это самый лучший вариант, как показывает практика. Я согласна абсолютно. Без плана, без всего. Мы сегодня просто побеседовали. Да. Спасибо тебе за беседу. Спасибо тебе большое, Раса. Ладно, все. Всем пока, ребята. Мы прощаемся. Пока Ждите, мы, всем. думаю, на следующей неделе мы повторим еще раз. Да, этот опыт. Но уже на другую На тему, я другую думаю. тему, на какую-нибудь будет Да. интересно, да. Все. А пишите, какие темы интересны, Да, если, пишите в комментариях. может, есть какие-то пожелания, какие-то темы поднять, пожалуйста. Да, всем пока, друзья. Всем пока.